Специалисты Госбюро военной юстиции могут привлекаться в ходе проведения миротворческих операций. Об этом сегодня в Харькове говорили военные юристы. Законопроект о создании новой структуры в Верховной Раде уже зарегистрирован. Планируется, что бюро займется расследованием военных преступлений, контролем за госзакупками и реабилитацией военных. А в случае введения голубых касок специалисты Госбюро смогут быть посредниками между миротворцами и украинцами, проживающими на оккупированных территориях. Специфіка заключається в тому, що миротворчий контингент, всі його учасники будуть керуватися своїм національним законодавством, так визначено статутом ООН. Наявність українського правоохоронця буде цим буфером, ми так плануємо, буде цим буфером між миротворчим контингентом, місцевим населенням, для того, щоб найменш безболісно інтегрувати і увійти в процес налагодження нормального суспільного і цивільного життя.